Сегодня приготовим баварские колбаски. Для того, чтобы это сделать, нам понадобится оболочка, которую мы предварительно положили в теплую воду, чтобы она немножко размокла и стала эластичной. Один конец оболочки завязан шпагатом, хлопчатой бумажным. Небольшой кусочек шпагата нам понадобится, а также фарш. Фарш предварительно приготовлен, постоял в холодильнике, созрел. И нам необходима будет мясорубка. Мясорубка вот с такой вот специальной насадки для домашних колбас, для того, чтобы удобно набивать оболочку фарша. Если же нет такой насадочки, ну, можно это, конечно, делать и с помощью обычной ложки, но это будет несколько более хлопотно. Итак, приступим. Вот оболочка стала эластичная, и одеваем ее, соответственно, на как чулок, на вот это вот наше приспособление для набивки колбас.

сейчас колбаска уже сформировалась, и мы делаем И вторая колбаска. Вот такие вот три баварские колбасочки у нас получились. Я их перевязал шпагатом, чтобы было лучше. И теперь вот в местах, где есть воздух, нужно аккуратненько проткнуть иголочки, чтобы воздух вышел. Ну, просто вот один разочек раз и все. Посмотреть. Потому что бывает, ну, конечно, это не в промышленных условиях, в домашних. Бывает, что, конечно, такие вот пустоты образуются. Наши колбаски отправляем в духовку, где они будут готовиться при температуре 200 градусов. Духовка предварительно разогретая. В течение 20 минут устанавливаем время. Прошло 20 минут. Наши колбаски готовы. Извлекаем их. Вот такие вот замечательные колбасочки.